решила выйти в прямой эфирчик. Пока нас закрыли, не пускают на район, решила выйти в прямой эфирчик. Ну что, время-то зря терять. Вот стоим, веселимся. Сейчас я на нейтралочку поставлю. Оп. Дратвуйте, дратвуйте, дратуйте. Блин, прикол, перекрыли, а люди, короче, прям с автобуса выходят и пешком идут. Ну, типа, что ждать, представляете? Вот ты мать. Чё надо? У нас сейчас плюс 11 потеплело, было 7. Лакина, hello, hello. Ну, просто вообще я в шоке. Что происходит? Как настроение? Вы бы видели, что происходит здесь. Это какой-то кошмар. Почему Кузина не объявляют о рождении ребенка? Ну, не знаю, держит интригу. Держит просто интригу, чтобы, ну, потом сообщить. Москва, блин, ну да, вот смотрите. Вот оно тут начинается. И вот оно вот там все стоит. И вот просто вот такой вот пиздарез, короче. Ты в шапке? Что, конечно, в шапке, я ж бабка. Было 7 градусов, холодно, ребят. Я в Казани жру в чайхане. Я тоже хочу в чайхане пожрать. В Казани. Красотка, красотка. Жара. Ну, сейчас, да, вот жарко. Ну, как жарко? 11 градусов, не скажу, что жарко. Все, люди пешком идут, это так смешно. Привет. Ну, привет. Ну, привет. На-на-на. Возле меня, короче, стоит автобус. И люди с окошка смотрят, что я разговариваю с телефоном. Мишка в саду до 7 вечера. Часто ездишь в Китай? Нет, я там не была уже 4 года. Не страшно жить одной? Ну, не страшно. Бывает, конечно, когда всякие там звуки туда-сюда бывает. Не очень прикольно. Дом 2 не смотрю. А живу, да, в Московском. Сейчас вам покажу, люди реально, вот они выходят. Вон, видите, и пешочком потопали. Чего ждать-то? Вот автобус стоит. У нас там дорога идет на Рассказовку, на Боровское шоссе, и почему-то ее перекрыли. Хер пойми почему. Твой любимый суп с пельмешами. Да, мой любимый суп. Сейчас домой приеду, тоже пельмеши себе наварю. Мать, как здоровье. Ну, короче, не мэджик было у меня здоровье сегодня с утра. Немножко голова болела. Хватит жить одним инстаграмом. Боже мой. А что, я одним инстаграмом живу? Помада на губах у меня сейчас MAC. Оттенок Honey Love, по-моему. Ну, нюдовая. Тоже иди пешком. И тачку бросить на шоссе, да? Да ее тут расхерачат. У тебя AirTouch окрашенный, да. AirTouch. Перекачала, что ли, да? Отвалите вы от моих губ. Ну, не нравится, не смотрите. Не качайте себе такие же.
Нижняя губа кажется больше верхняя. Не знаю. Вот она верхняя. Как-то отсвечивает, что кажется, что верхняя пониже. Она вот у меня, вот здесь вот. Здоровые у меня вареники. Где Крис? Ну, дома, наверное. Где именно живешь? В Московском. Люди реально идут пешком, бедняжки. Ну, в принципе, когда перекрывают, ну, это занимает минут 15-20. Но я больше в перекрытие не попадала. Я надеюсь, что не до 7 тут простою, вот как ужас. Тебя предупреждали, что энергетики вредны для ЖКТ. Ну, вредны, конечно. У меня проблем не в энергетиках. Глеб на Дубровке работает. Ну да, подрабатывает, как видите. Хорошо Москву уже знаешь. Ну, не скажу, что хорошо, но вот определенные, вот, например, на склад к себе я уже езжу без навигатора. Причем там у меня есть 3 варианта маршрута, и я все их 3 уже знаю наизусть. Там, то есть, через центр, через Садовое кольцо, через 3-е транспортное кольцо. Через МКАД даже 4. Тушь у меня называется Vivien Sabo. Кабаре. Стоит рублей 300. Кроссов бы тебе подкинул бесплатно. Ты кто? Куда едешь? Я не еду, я стою. Я не могу заехать домой, потому что перекрыли нам въезд, и нас тут машин, наверное, 1 000 000. И автобус, блядь, в меня перестраивается. Я очень вообще обожаю автобусников. Они вот считают, что они то, что ездят на таком большом транспорте, им, блин, все можно. Ну вот стою я, вот куда ты щимишься? А куда я защемлюсь, если, блядь, здесь пробка? Ну офигеть. Так, простите, я отвлеклась. Вот мой маникюр, чисто черный, чисто серебряным. Черный — это мой самый любимый цвет, самый носибельный, очень долго могу с ним ходить. Хочу на тебе жениться. Началось. Ресницы, да, я делаю ресницы, девочки. Кто Мишаню заберет из сада, если опоздаешь? Не знаю, на самом деле мало вариантов. Не, ну есть 2 варианта. Могу попросить Крис, могу попросить еще одну девочку Иру. Ну, если у них получится. А если не получится, тогда я не знаю, что делать в этой ситуации. Психуешь за рулем? Ну да, бывает, психую. Сейчас свои реснички. Конечно, я... Вот, смотрите. Мои. О, открыли, походу. Ой, в меня аж автобус перестраивается. Ладно. Вот он перестраивается, блядь, опасно, опасно. Да, открыли нам въезд, ура. Жуть. Кристина тоже живет в Московском, естественно. Я же говорила, что мы рядом живем. Буквально через несколько дворов. Я в шоке. Что происходит? Ребят, видели бы вы? Тут вообще жесть. На ресницы полтюбика, наверное, бахаешь. Нет. Почему полтюбика? На 2 раза у меня накрашены ресницы. Боялась поначалу ездить по Москве? Конечно, боялась. Потому что здесь бывают такие идиоты. Ну и вообще само по себе движение интенсивное. И, конечно, первое время было страшно. Сейчас
уже вообще пофигу. Вот меня хоть за 300 километров куда-нибудь я везде доеду, все нормально. А все, я говорю, нам открыли уже, тут уже нечего показывать. Просто много машин скопилось, все щимятся, блин. Сейчас халявно показывают, пусть говорят. Ну и ладно. Так, сынок в порядке, в садике. Я успеваю за ним, даже успеваю еще съесть пельмеши. Ты квартиру получила? Да получить-то я ее получила, ребят. Каждый прямой эфир же одно и то же. Получила я квартиру, но она без ремонта. Там голые стены абсолютно. И то есть как бы жить в ней пока что невозможно. Пока не сделается там ремонт. Сохрани эфир. Сохраню. Голос от картинки отстает. Ну, блин, я не знаю, когда. Ну, привет, на-на-на. С кем общаешься из дома 2? С Дерябиной общаюсь. С Ванькой Барсиковым общаюсь. Да и вроде как и все. А когда ремонт? Ну, куда денежки насобираю? Там не 100 рублей же надо. Ты на Ваню похожа? На Барсикова, что ли? Глеб завел себе новую страничку. Ну, нормально вроде у него все. Живет, работает. Тушь, да, Вивен Сабо. Спросил Барзикова, как разбогатеть. Да я всегда у него спрашиваю. Я говорю, что он подпольный сын миллионера стопудово. И нам об этом не рассказывает. На белковой диете можно похудеть. Можно, я думаю. Ну, зачем вам эти диеты? Просто придерживайтесь правильного питания. И все. И будете кушать нормально, полноценно, но и худеть. Конечно, не 20 килограмм за 3 недели. Ну, это будет постепенно. Но зато без особого вреда для здоровья. Обалдеть, бедные люди. Вот у нас весь московский просто стоит. Ну, то, что не выпускали, не запускали, ужас. Ресницы не подкручиваю, они у меня от прода, ну, вот так вот стоят, так что... Ты выкрасилась, да, в блонди. Ну, не блонди, короче, светленькая. Видите, мне очень нравится светло. Оля, хочу тебе реснички, а ты мне отвечаешь. Блин, да у меня там в директе такой срачельник. Напишите еще раз, чтобы я увидела. Потому что бывает, иногда Инстаграм тупит, и люди мне пишут, а мне сообщения не доходят. То есть я не знаю, почему так. Сторис твои не грузит. Тоже не знаю, почему не грузит. Что-то с Инстаграмом. Чем на жизнь зарабатываешь? Вот этим вот, ребят, вот. Продаю корейскую косметику. Страница с корейской косметикой называется Bliss Asia. Машина у меня Hyundai i30. Насчет капсул Ванькиных я не знаю. Я их не пила, не пробовала. Ничего, не могу по этому поводу сказать. Когда мы пришли на дом 2, Мише было 4 месяца. Как заказать косметику? Написать мне в директ на мою страницу Bliss Asia.
Ссылка на страницу в шапке профиля. Там же, кстати, я сегодня рассказывала про вот косметику, которую привезла. И там же можете все посмотреть сторис послушать. Чтобы оформить заказ, просто написать директ. Ну, привет. Сейчас, ребят, секунду. На какую сумму должен быть у тебя заказ? Или это не важно? Не важно, у меня нет минимальной суммы. Не важно, короче. Карандаш для губ тоже Vivienne Sabon, вот такого вот оттенка. Vivienne Sabon, 101 номер. Машина моя, да, сама купила. Включи музыку, но у меня пока телефон на зарядке стоит, я не могу включить музыку. Так, не вижу, с каким эффектом у тебя тушь. Не знаю, с каким, удлиняющая, наверное. На дом 2 я не вернусь. Подбородок, да, делали. Мне делали контур вот этот четкий с подбородка, моделька. Прикольно смотрится. Доставка моей косметики до Почты России стоит 300 рублей. Считаешь ли ты, что дом 2 Я сейчас что-то не поняла. Кия Соренто. Мудло вонючее. Ну, простите. И аварийками своей моргает. Шлепок. Считаешь ли ты, что дом 2 разрушил ваш брак? Ну, изначально, когда мы туда собирались, я Глебу говорила, мы разведемся. Потому что я-то знала, как там что происходит. Он же мне рассказывал. И там очень дико портятся нервы. Ну, по крайней мере, моя душевная натура не выдерживала некоторых провокаций. Постоянно, когда тебе капают на мозги. Это, ну вы видели, кто смотрел, тот видел, что я постоянно вечно плачу. Ссоры, слезы, сопли. Ну, короче. Я туда идти не хотела, не собиралась. Пошла туда только из-за Глеба. Ну, что было, то было, как говорится. И бог с ним. Ой. Ямки. Для чего пила расторопшу? Да просто так пила расторопшу. На самом деле. Ну, я же скидывала полезные свойства. Она и не только для печени, она еще и ЖКТ тоже нормально влияет. Ну, там много у нее всего. А если тут ушлепок сейчас едет и смотрит твой прямой эфир, и пусть знает, что он ушлепок. Или она. Нет, это он, мужик за рулем. Потому что, есть такие, он режет в наглую, даже без поворотничка. Вот я еду, он чик мне наперекосяк. Я в тормоз, естественно. В чем была причина нашего развода? Ну, вы же эфиры, ребят, не смотрели. Скандалы, какие-то измены, какие-то тёлки постоянно левые. Все, мои нервы сдали нахрен. И я сказала, что все. Не хочу я так жить. И не буду. И даже ради ребенка тоже не буду. Все. Кинь мне денег, блин. Мне бы кто кинул, ребят. Последнее копье в кармане. Не знаю даже сколько. 900 рублей. Вот, представляете? Ну, если уж так сказать. 900 рэп. А все почему? За хату заплати 31 косарь. За сад заплати 27. Оденься, обусь, а ребенка одень, обусь. Машину заправь. Замути с Барсиком. Не, ребят. Мы просто общаемся.
хоть 100 рублей кинь. Ты ебучие глаза. Почему я ни у кого не выпрашиваю? Киньте мне хоть по 100 рублей, пожалуйста. Вот у меня 650 тысяч подписчиков. По 100 рублей. Представляете, какая это сумма? Я бы сразу ремонт сделала в квартире. Открыла бы свой собственный магазин. Мечтать не вредно, блин. Ты так изменилась, беременная в Ковале сейчас. Ну, беременная в Ковале я, простите, была на 23 килограмма больше. Отекшая, опухшая, жирная. Это жир никогда не красит человека, понимаете? Ну, естественно, я выглядела по-другому. А сейчас, ну, точнее, поскольку я похудела, естественно, я и поменялась. И в лице, плюс губищи сделала. Все, сразу другое лицо. Давай номер карты. Скинь номер карты. Да вы что, ребят? Я не могу попрошайничать. Я знаю, что очень многие бы скинули, по-любому. Ну, блин. Садик, да, 27 тысяч. А в ГОС не идем, потому что прописки нет, уже тоже рассказывала. Не берут без прописки. Закрепи номер карты. Кстати, хорошая идея. Я аж закашлялась. Из-за 100 рублей никто не объединит, для тебя, но норм поможем с Мишей. Я бы 500 кину, сейчас расплачусь, девочки. Какие вы у меня хорошие. Как и Крис на пивко. Да не. Я так не могу сделать. Даже если бы я, конечно, пипец как этого, ну, естественно, никто бы от этого не отказался. Чтобы люди тебе просто не за фиг собачек, блин, по 100 рублей скидывали. Но я не могу так сделать, не знаю почему. Ты куда-нибудь ходишь, в кафе или еще куда-то? Ну, как сказать? Когда возможность есть, ну, бывает, хожу. А также в основном, ну, я днями-то, в смысле, днями там где-то по делам, а вечерами с Михой. Так что, чтобы там куда-то тусануть, сходить, редкая очень возможность. Опять же, все зависит от Глеба. Если Глеб приходит там и может посидеть с ребенком, я могу свалить. Потому что совести есть еще хоть немного. Да у меня нормально совести, почему еще хоть немного? В квартире я прописана, просто эта квартира Московская область, а прописка нужна Москва. Мама у меня живет в Братске. Глеб с Мишей. Ну, не скажу, что часто, ну вот вчера приходил. Забрал его с садика, там вечер с ним провел. Ну, а до этого он ходил недели 2-3 назад. Ребятушки, спасибо вам огромное за вашу отзывчивость. Но я не буду прикреплять номер карты. Ну вы что? Что с губами? Наверное, они накачаны. Куда намылилась? Я только приехала, вот, возле дома своего стою. Сейчас с вами доболтаю, пойду, потому что есть хочу пипец. Есть одни пельмеши у меня дома. Сейчас, наверное, пельмеши сварю себе.
По образованию я специалист по рекламе и пиар. Вес мой 55-56, вот так вот. Как похудела. Ну, следила за питанием. Ну и плюс на нервиках, конечно. Кто-то вот на нервиках, наоборот, жрет, а я, наоборот, худею. Блин, такая красивая и без мужика. Бывает так. Что поделать там? Мишане кинем на вкусняхи. Я ему сама вкусняху уже купила. Он уже вчера, пока я с Глебом все печеньки съел. Я-то ему не даю сразу много. Ну там по 2, по 3. Прихожу, они все печеньки съели. Я много сладкого не даю, потому что у него бывает аллергия вылазит. Сколько максимум была КГ? Ну, максимум, получается, беременная. Я была... Так, 77. Короче, у меня был вес 57. Ой, 55. И я набрала 23 килограмма. Вот сколько это будет? 55 плюс 23, 50, 60, 70. 78, что ли? И что, 78 была? Любишь KFC? Да! Я, знаете, что люблю? Эти острые крылья. Прям... Прям вот беру себе, заказываю всегда 6, но 6 не съедаю. Я съедаю с кайфом 4, 5 уже еле как засовываю, 6 не влазит. Ну, они же такие жирненькие. Вот прям сказали KFC, прям захотелось KFC теперь. Ты сильная девочка, если надумаешь, скидывай карту. Крылья One Love. Шапка, да это вот, ребята, H&M шапка, я ее покупала в том году, по-моему. Они, кстати, сейчас там тоже есть, вот эти гондонки, но цвета другие. У меня такая черная, точно такая же серая, и точно такая же еще розовая. Красивые всегда без мужиков, правда, жизнь. Ну, не знаю, если честно, у меня как бы всегда ухажеры там были или отношения. Просто сейчас, ну, так получилось, да, что мы расстались. Ну, и, естественно, я там в новые кидаться не собираюсь. И искать себе какого-то мужика, потому что не хочу. Бывают материальные проблемы. Ну, конечно, бывает иногда. Не хватает, конечно. Как без них, мне кажется, у всех. Денег много не бывает, как говорится. Запросов много у красивых. Ну вот, кстати, кто меня хорошо знает, знают, что у меня запросы вообще минимальные. То есть, наоборот, девки мне говорят, типа, ты дура, там, ты должна от мужика требовать то. А я, как правило, особо ничего не требую, они садятся ко мне на шею. Так ножками болтают и все. У меня маленькие запросы. Даже там не в плане подарков, там еще что-то. Не самое главное вот тут, чтобы я себя чувствовала комфортно, мне внимание уделяй. Уделяй мне внимание, проводи со мной время, хотя бы там раз в неделю выходные вместе, какие-то походы там по магазинам, там в гипермаркет там за едой, или там в киношку вечером, или в парк погулять. Раз в неделю, я даже, блин, не прошу каждый день, даже если там мужик работает или еще что-то. И вот этого мне за глаза, ну да, там цветочки, там какие-то там, шоколадочку какую-то там, знаешь, с работы принес, там порадовал свою девчулю. Ну, короче, минимальные вообще требования.
Ни новых телефонов никогда не требовала, ни там супер дорогих украшений, колец, там еще что-то. Ну, короче, как-то так. Что же жизнь ничему не учит, значит, надо другие запросы. Ну, походу, меня ничему не учат. Я думаю так. Чем больше мужчина вкладывает в женщину, тем сложнее с ней расстаться. Ну, конечно, наверное, жалко будет потраченный свой потенциал. На машину, да, сама заработала. Почему по специальности не идешь работать? Ну, по специальности я смотрела вакансии. Ну, везде с опытом требуется. А я, получается, диплом защищала. У меня Мишке был месяц. Ну, он только родился. Естественно, опыта у меня вот 0. А секса-то хочется. Раз без мужика. Нет, не хочется. Брови надо. О, девочки, кому брови надо от моей Катюхи? А что, это плохие у меня брови уже? Ну, не такие яркие, конечно, как были. Но в целом-то я довольна. Мне 26 лет. Машина на автомате, конечно. С косметики имею, не знаю, не считаю. Ну, больше 50 точно. Ну, как раз я же как-то плачу, блин, за квартиру, там, за сад, покушать, не покушать, бензин. Я не считаю, но расходы у меня по моему Сбербанк онлайну ого-го. А денег вечно не хватает. Специальность этот реклама и связь с общественностью. Вот. Такая вечериночка. Короче, девочки, я пойду домой. Варить пельмешки, потому что я голодная, пипец, я только сегодня банан с утра съела. Ничего дома готового нету, есть только пельмени. Сварю пельмешки, поеду, отправлю заказы и за сыном в садик. Вот такой вот у меня будет вечерок. Все, всех люблю, всех целую, всех обнимаю и все такое.